90% владельцев автомобилей не знают, что именно свистит у них под капотом, потому что большинство думает, что это ремень. Вроде свистит не сильно, ну и фиг с ним. Но на самом деле это может нести за собой дорогостоящий ремонт, и поэтому лучше это предупредить сразу. И в этом ролике мы расскажем, что именно свистит у вас под капотом, почему на это нужно обращать внимание, и самое главное, по ходу ролика мы дадим несколько важных советов. А самое главное, мы все это расскажем на конкретном примере автомобиля, который приехал к нам именно с этой неисправностью. Добрый день, меня зовут Роман, вы на канале L-Service, где ремонт сложного легко. Более 15 лет мы занимаемся ремонтом рулевых реек, полного привода, автоматических коробок передач, турбокомпрессоров, а также диагностикой и ремонтом дизельной топливной аппаратуры. Grand Cherokee 2014 года выпуска заехал к нам с просьбой разобраться с проблемой турбокомпрессора. Он у нас был несколько месяцев назад, тоже приезжал на ремонт, по-моему, если не ошибаюсь, рулевой рейки, с полным приводом разбирался. Заодно посмотрели, он говорил, что у него шумит мотор, посторонний звук при работе. При перегазовке турбина подсвистывает. Сейчас он собрался с силами, приехал, и будем снимать турбокомпрессор и искать причину неисправности. А сейчас у него свистит. Ну, как свистело до этого, так и продолжает свистеть. Пробег 174 тысячи. Вон он, подсвистывает. Заглушили, больше газовать не будем, потому что сейчас Даня будет разбирать турбокомпрессор, чтобы не обжегся человек. Все, поехали, будем смотреть, чем дело закончится. Оговоримся сразу, что если из-под капота у вас доносятся резкие пронзительные звуки в виде скрежета, либо даже стука, то дальше экспериментировать не стоит. Нужно заглушить двигатель, вызвать эвакуатор и направиться прямиком в сторону сервиса. Мы же будем говорить о посторонних звуках, которые вы слышали в начале видео. Первое, что вы можете увидеть, когда откроете капот, то это вращающийся ремень привода агрегатов, таких как генератор, компрессор кондиционера, либо гидроусилитель руля, если он у вас есть. И звук этот может исходить со стороны этого ремня. Проверить это можно следующим образом. Нужно увеличить нагрузку на этот ремень. Каким образом? Нужно для этого включить обогрев лобового стекла, включить кондиционер и дальний свет. Это позволит увеличить нагрузку на генератор, и если проблема с ремнем есть, то свист у вас усилится. Если же свист исходит со стороны турбокомпрессора, а не со стороны приводного ремня, то, скорее всего, проблема здесь действительно в турбокомпрессоре, и ехать нужно уже в профильный сервис. И в нашем же случае звук исходил именно от турбины, и дальнейшая дефектовка и разборка турбокомпрессора может показать, что именно в ней свистело и почему с таким свистом ездить долго не рекомендуется. На автомобиле стоит 3-литровый дизельный V6. Это итальянский мотор модели EFX. Он еще устанавливался, кроме Grand Cherokee, на Chrysler, Dodge, Lancia и Maserati. Особенностью этого двигателя является применение топливного фильтра, который состоит из 2 картриджей. Обязательным условием обслуживания является то, что эти картриджи нужно менять одновременно, 2 сразу. И такая конструкция обусловлена повышенными требованиями к качеству очистки топлива для итальянского дизеля. Но в наших условиях владельцы экономили на обслуживании и меняли эти фильтры не парой, а по одному. То есть они на место первого фильтра ставили второй, и так они делали до тех пор, пока через какое-то короткое время не приезжали на ремонт топливной аппаратуры. А здесь, помимо всего прочего, конструкция двигателя сделана таким образом, что под капотом очень мало пространства, и достать турбокомпрессор оттуда довольно-таки проблематично. И иногда бывает проще и быстрее снять целиком двигатель вместе с коробкой передач вниз, вместе с подрамником, и уже на месте открутить спокойно турбокомпрессор без всяких проблем. Так, при демонтаже обнаружили течь из охладителя EGR. Вот он, следы потеки антифриза. Плюс параллельно с этим обнаружили масло во впуске. Что самое интересное, масло во впуске течет через впускной коллектор. Вот он там не герметичен. Подтекание масла есть. Вон там он, в уголке. Также вот с этого патрубка, это впускной патрубок на турбину. Он тоже в масле. Отсюда видны течи. Вон туда вон. Вниз. Экология на автомобиле не удалялась. Вот банка целая, никаких следов постороннего вмешательства туда не видно.
Сейчас демонтируем турбину, тоже посмотрим, в каком она состоянии. Вот на датчике противодавления обнаружили коррозию. Вот она, трубка, которая подходит к нему снизу. Там зелень видна. Поэтому замена трубки. Домосятина какая. Вот опять же, да, что касается американцев, они все собака ржавеет. Вот тоже машина 2014 года. Что это такое? До дыр разгнило. Антикор надо делать. Ну да, это ручник. Скоро ему не очень хорошо будет. И по порогам тоже так вот вроде все защитки стоят. Но это так особо не видно. Но если приглядеться, да, то уже подуставать стала машина. Антикор бы сделать неплохо было бы. Радиатор в основном... Не ругайтесь матом, что нас дети смотрят. Аж смена растет. Где ж нормально, вон красный угол. Он там прям в самом нижнем углу краснота. То есть он не ручьем льет, но он потеет. Выступает красный антифриз, а потом он высыхает. Здесь у нашего внимательного зрителя может возникнуть вопрос. А зачем мы делаем вот такой вот осмотр всего автомобиля, когда вроде бы владелец приехал только на ремонт турбокомпрессора, да и мы при первичной диагностике установили, что да, действительно проблема только с турбокомпрессором, ну в основном. Делается это, во-первых, для того, чтобы владелец автомобиля, который приехал к нам в сервис на ремонт, понимал, в каком состоянии находится его автомобиль, потому что ведь не каждый залезает в свой автомобиль там раз в неделю, падает на него под днище и осматривает, что же у него там течет. Не все, во-первых, в этом разбираются. Мы для этого и производим вот такой осмотр всего автомобиля, для того, чтобы владелец понимал, какие проблемы его дальше ждут с этим автомобилем и к чему ему нужно быть готовым. Ведь, согласитесь, будет не очень приятно, когда вы заезжали в сервис, и у вас вдруг потом оказалось, что откуда-то там потекло масло, либо там какие-то проблемы случились там, с топливным баком, как на тех же самых Mitsubishi Pajero, у которых бак металлический, он потом ржавеет, либо на американцах. Поэтому, естественно, лучше владельца предупредить заранее. Мы не заставляем его это делать, просто пишем все это в рекомендациях. При дефектовке турбокомпрессора мы увидели лютейший перегрев вала. Это связано с тем, что было масляное голодание, а при исправном масляном насосе откуда может быть это масляное голодание? В подавляющем большинстве это связано с проблемами экологии. То есть если она забита, давлением выхлопных газов выдувает масло из-под подшипников скольжения. В результате как раз и появляется вот это посинение, повышение температуры. Плюс из-за того, что выхлопным газом деваться некуда, то тепло, которое должно было бы вместе с этими газами уходить наружу, оно уходит в стенки горячей части турбокомпрессора и выхлопной системы. Отсюда у вас перегревается и сама геометрия, в результате чего выбираются все тепловые зазоры, и лопатки упираются в корзину. И это мы точно так же очень хорошо видим на разобранном турбокомпрессоре. Видно, как торцы лопаток задевают и натерли корзину. Плюс из-за этого перегрева масло не выдерживает, начинает угорать. И здесь мы точно так же наблюдаем зашкварившееся масло как на турбинном колесе, так и на жароотражающей пластине. Это тоже очень хорошо видно. И еще при разборке турбокомпрессора обнаружили, что компрессорное колесо очень сильно изношено. И изношено оно абразивом. Лопаток здесь практически не осталось. Вот такой абразивный износ может нам говорить о том, что это проблема с воздушным фильтром. Здесь либо нерегулярно его обслуживали, тянули с его заменой, либо банально бывает так, что не до конца защелкнут воздушный фильтр. При осмотре актуатора обнаружили износ червячной пары. Связано это с тем, что из-за перегрева лопатки упираются в корзину, и актуатору становится тяжелее их проворачивать, а поскольку детали там пластиковые, да, червяк и сектор, то, естественно, возрастает нагрузка, и он точно так же изнашивается из-за этого. Из-за повышенного люфта в этой червячной паре у вас может возникать ошибка по управлению турбокомпрессором. А плюс из-за того, что у вас люфт в актуаторе, да плюс еще изношено компрессорное колесо, вот и есть причина недодува по этой турбине. По итогу со владельцем был согласован ремонт подвески, ремонт турбокомпрессора, удаление экологии, перепрограммирование двигателя на более низкий экологический класс, замена радиатора охлаждения ДВС, также течи устранили, переуплотнили там все патрубки на двигателе, и была промыта система впуска, ну то есть интеркулер промыли. А как вам, как не специалистам, понять, что у вас какие-то проблемы в ближайшем будущем ждут с турбокомпрессором? А для этого нужно взять за правило и регулярно, ну хотя бы раз в неделю проверять уровень моторного масла. И
При этом, когда вы будете проверять, обращайте внимание на состояние впускных патрубков. Они должны быть сухими, либо слегка запотевшими. Если это запотевание начинает увеличиваться, то это повод задуматься о том, что есть какая-то проблема с двигателем. Но это может быть как вентиляция картерных газов, так и сама турбина. Поэтому для более правильного диагноза вам лучше приехать в сервис, где специалисты посмотрят и объяснят, к чему вам готовиться и что предстоит сделать. А на сегодня это все. Вам спасибо за просмотр. Пишите комментарии, ставьте лайки. Не забывайте подписываться на наш канал. С вами был, как всегда, я, Роман и L-Service, где ремонт сложного легко. До новых встреч. Пока.